Привет, Алинушка. Привет. Ну, давай рассказывай, что ты собралась делать. Мне сегодня придет Лили с Басиком. Они говорили, что они хотят вот это, 2 морковки и вот это вот. А что это? Вот это мандаринка, это 2 морковки и вот это яблоко. Ага, вот здесь что ты? Это пироженка. А это? Это молочко для них. Ну, давай все подготовим. Угу. Что я уже приготовила. И скатерть, да? А это я потом. Потом? Ну, давай сюда. Приглашай друзей своих. Мам, ты будешь за ними постоять. Да, ну И хорошо. они будут говорить. Вот Басик пришел. Писать. И Лили пришла. Сади. Ты что? Это? Что это? Угу. А ты? А ты? Ой, а я буду яблочко. Ой, спасибо, Алинушка. Ой, яблочко укатилось. Так поэтому надо скатерть постелить, Алин, чтобы ничего не укатывалось. Так, И красивше будет. давайте сначала расчистим. Ради Лили, ради Басик. Не правильно. Вот. Угу. Садись. А ручки-то, лапки, то есть вы помыли? Ой, нет. Надо помыть. Алинушка помогает, да, Алина? Нет, они сами. Да? Ну ладно. Ой, я помыл. И я. Насади. Ну, теперь нужно их покормить. Надо еще и чай. И чай попьют. Дай им еще морковки и молочка. Молочка налеем лучше он. Так, вот они поедят сейчас. Так. Ням-ням-ням. Все, они все съели. Съели. После еды Алина решила уложить деток спать, да? Вот они довольные. Будут сейчас спать. Да, Алиш? Угу. Ну все? Давай посмотрим. Ну что, тогда пока?